В настоящее время в рамках заключенного меморандума между Государственным историко-культурным музеем-заповедником Бузок, Министерством культуры и спорта Республики Казахстан и Институтом археологии имени Маргулана сотрудники института активно ведут консультационно-методическую поддержку по вопросам, связанным с изучением древних поселений, в том числе бронзового века. Опыт исторической реконструкции применяется для воссоздания поселенческих комплексов на территории будущего национального парка под открытым небом на основе археологического памятника городища Бузок. Как исследователь я занимаюсь изучением и реконструкцией древних поселений бронзового века на территории ЖТСУ. ЖТСУ – это административно-географический термин, который обозначает обширную область на юго-востоке Казахстана, включает в себя водный бассейн озера Балхаш. Его территория простирается с севера на юг, от Алакойской котловины до северных склонов Тяньшани на 900 километров, и с запада на восток от Чуйской долины до истоков реки Или. Это почти 800 километров. Но самое главное, регион расположен на стыке двух глобальных историко-культурных территорий Центральной и Средней Азии, степной-скотоводческой и земледельческих оазисов. Благоприятные природно-климатические условия предопределили плотное заселение региона во все исторические эпохи. А географическая среда многообразие форм приспособления к условиям проживания и ведения хозяйственной деятельности. Этому в немалой степени способствует культурное взаимодействие населения эпохи бронзы с жителями сопредельных территорий. Особенно актуальным эти процессы становятся в бронзовом веке, когда на Евразийском континенте происходит становление производящих форм хозяйства, связанных с развитием отдельных производств и ремесел и, в первую очередь, металлургии. Изучение археологических памятников бронзового века на территории ТСУ началось еще с середины 20 века с исследований нашего известного ученого Анны Георгиевны Максимовой, открывшей в 1957 году уникальный археологический комплекс петроглифов в урочище Тамгалы. Там же рядом с ним ею был исследован первый могильник бронзового века Каракудук. В течение 70-80-х годов 20 века изучением культуры эпохи бронзы на территории ЖТСУ занимались археологические экспедиции отдела археологии Института истории, антропологии и археологии имени Чакана Чингизовича Валиханова, руководителем которого тогда был Кемаль Чакишев, и Каспий имени Абая, археологическая экспедиция под руководством Алексея Николаевича Марья. Первые исследования касались изучения древних памятников, могильников, случайных находок, кладок вещей и исследования на территории северных склонов Киргизского Алатау, которые проводились Еленой Ефимовной Кузьминой. Исследование поселений началось сравнительно недавно, только с 80-х годов 20 века. До начала 21 века были изучены материалы всего-навсего только двух памятников. Это поселение Талапты и поселение Биен. Между тем, основным источником сведений о хозяйственно-культурном развитии древнего населения эпохи бронзы ЖТСУ являются именно поселения. Большинство этих памятников обнаруживается в предгорной зоне Джунгарского, ныне ЖТСУ, Изаилийского, Илейского и Кунгей-Алатау, на северных и южных склонах хребта Узункоры и в Шиилийских горах. Исследования 90-х годов в горных районах региона привели к тому, что начинается массово изучаться древние поселения в горах, допустим, Анрахай, это урочище Тамгалы, производятся первые раскопки на поселении Тамгалы. В ущельях Майбулак и Бутакты в предгорной зоне Заилийского Алатау изучают участки поселений, включающие в себя жилища и пространство между жилищами. В высокогорной зоне на поселениях Тургень-2 и Асы-1 исследуются целые жилые комплексы. В начале 20-х годов исследования были расширены поселениями территории Джунгарского Алатау, это Тазбас и Калакай, и Илейском Алатау, Асы-2. Тогда же начинается изучение самого раннего комплекса бронзового века Бегаш Алексеем Николаевичем Марьяшевым совместно с его коллегой из США Майклом Фрачетти. Поселения в этот период рассматривались как часть археологических комплексов, состоящих помимо жилых еще и погребальными памятниками и сакральными. К погребальным относились могильники, к сакральным петроглифы, храмы, чашечные камни, которые, как показали последние исследования, тоже являются своеобразными святилищами.
Удалось определить зоны расселения племен эпохи бронзы на территории региона, хронологический этап существования и культурную принадлежность. Значительную роль в понимании процессов развития племен эпохи бронзы и структуры древних поселений на территории ЖТСУ сыграли ряд международных и республиканских проектов, в том числе проект КЕНТАС 1999-2001 годов, республиканские проекты «Культура племен эпохи бронзы ЖТСУ» и «Генезис древних поселений Северного Притяжения». По их результатам выяснилось, что в эпоху бронзы практически вся территория региона была плотно заселена. Только в предгорной горной зоне Заилийского, Джунгарского Алатау и в Шуилийском междуречии выявлено свыше 100 поселений эпохи бронзы, около 200 могильников и 120 скоплений петроглифов с рисунками бронзового века. В Тимиречи при устройстве поселений в эпоху бронзы выбирались места на выходе из горных ущелий. На поселениях жилые строения располагались в составе отдельно стоящих хозяйственных дворов в один-два ряда по абрису надпойменных террас, рек и ручьев. В каждом поселении неподалеку, в пределах 1–1,5 километров, фиксируются могильники и святилища с древними петроглифами. В Шуилийских горах петроглифы выбивались непосредственно на скалах, положенные сами жилища. Итоги междисциплинарных исследований материалов поселений могильников региона была выяснена динамика природно-климатических изменений, разработана периодизация эпохи бронзы этой территории. Данные памятники датируются на основе радиоуглеродных анализов в пределах 24 до рубежа 10–9 веков до нашей эры. Большая часть из них относится к Андроновскому хронологическому горизонту, это рубеж 20–19 веков до рубежа 14–13 веков до нашей эры. Остальная группа относится к общности культур валиковой керамики, поздней бронзы, это 13–11 века до нашей эры, и финальной бронзы, 10–9 века до нашей эры. Вопросы хозяйственно-культурного развития древнего населения ЖТСУ начинаются прорабатываться мной и рядом моих коллег только уже в последние десятилетия. Определенным этапом изучения культуры эпохи бронзы стали изыскания, которые проводились с целью выяснения ключевых проблем устройства поселений бронзового века и традиций древнего домостроительства. При сооружении древних жилищ бронзового века на территории ЖТСУ вырывали прежде всего котлован под будущую полуземлянку, обычно размерами от 10×10 до 15×15 метров для квадратных жилищ и от 8×6 до 12×18 для прямоугольных. Глубина этих котлованов составляла от 1 метра до 1,20 метра. В тех случаях, когда полуземлянки врывались в склон, а высота, допустим, северных стенок, врывались обычно в склоны с южной экспозиции, доходила до 2 метров, практически составляя почти высоту всего дома. С противоположной южной стороны заглублялась не более чем на полметра, 60 сантиметров максимум. Площадку будущего жилища утрамбовывали мелким щебнем с песком и заливали раствором жидкой глины с добавлением известковых пород. Вынутый при рытье котлована грунт использовался в обмазке стены при заливке полов, что позволяло защитить его от грунтовых вод и предотвратить или хотя бы замедлить процессы деформации в таком зыбучем достаточно грунте, которым является песчанистый грунт или лес. Полы жилищ утепляли циновками, в горной зоне устраивали каналы для подачи теплого воздуха от очага в комнаты. Они нередко подвергались капитальному ремонту. Так, на поселениях Бутакты-1 и Тургень-2 в жилищах полы восстанавливались по 3–4 раза. А для этого все неровности выглаживали иногда с применением песка и щебня и снова заливали раствором жидкой глины. В правом комплексе в жилище 4 на поселении Тургень-2 таких ремонтных слоев насчитывалось до 4–5. По периметру жилища устанавливались ряды опорных столбов на расстоянии 2–2,5 метра друг от друга. На углах столбы ставились сопряженно, то есть, вероятнее всего, для поддержки угловых конструкций. Далее. В высоту такие столбы достигали от 2,5 до 2,8 метров 3. На дно ям под них укладывали крупный камень округлой формы плоской стороной вверх, который позволял избегать такого быстрого оседания столба в грунт. Стены изготавливались из оттесанных бревен, укладывали их горизонтально между столбами и стенкой котлована, что, в общем-то, фиксируется в результате раскопок. Угловые соединения внешних стен производились в лапу. Все деревянные конструкции в предгорной горной зоне Заилийского Алатау изготавливались из тиньшанской ели. Для внутренних перегородок помещения использовали горбыли или плетеные ветви деревьев различной толщины.
Стены штукатурили глинистым раствором с добавлением органики и известняка. В некоторых случаях еще и красящего вещества растительного происхождения, красновато-кирпичного цвета, отчего он при раскопках, в общем-то, достаточно четко оконтуривал жилище такой вот полосой этого цвета. На поселениях, где использовали в качестве стен не деревянные конструкции, а каменные плиты, стены сооружались толщиной до 60 сантиметров, высотой до 2 метров, и скреплялись при этом глинистым раствором. Входы в жилище были двух типов. Прямой, такой он применялся практически на всех территориях, Г-образной формы, который отмечен на отдельных жилищах в горах Джунгарского Латау. Устраивался обычно со стороны водоема или реки. Чаще всего это юго-восточная или юго-западная сторона жилища. В длину, как правило, составлял 2 метра, в ширину около 1 метра. По нашему мнению, дверной проем закрывался плотным пологом из шкур животных, либо деревянным щитом. На выходе могли быть организованы 1-2 ступеньки такие, которые, как бы так сказать, позволяли уровню древней поверхности как бы спуститься внутрь жилища. В большинстве случаев все-таки уровень пола от уровня древней поверхности постепенно от входа понижался к центру жилища. Очаги на территории ЖТС в жилищах горной и предгорной зоны обычно имели овальную форму, вне зависимости от того, как они сделаны были. Либо это подковообразные с глиняным бортом, либо выложенные из крупных камней, как вот, допустим, на жилище 4 поселения Тургень-2. Их обычные параметры где-то 2,5 на 1,2 метра, то есть как бы 2 к 1 по процентному соотношению. А очаги располагались строго по центру помещения. Возле каждого очага в жилище обычно мы находим 1 или 2 крупные хозяйственные ямы диаметром от 70 до 1 метра и в глубину до 70-80 сантиметров. Предположительно, они предназначались для хранения пищи. В них отмечено обычно значительное количество костей, иногда полные костяки мелкого рогатого скота. Помимо жилищ для хранения пищи могли сооружаться еще и жилища для обогрева, ямы для обогрева помещения в ночное время. Там такие ямы 60-80 сантиметров в диаметре, глубиной 50-70 сантиметров. Такие ямы заполнялись камнями. Перед сном просто-напросто засыпались горячими углями, камни нагревались, а в течение ночного времени они постепенно как бы давали обратно тепло. Отмечены небольшие ямки глубиной 30 сантиметров, диаметром тоже 30 сантиметров. В таких обычно хранили сосуды с углями, для так называемого хранения живого огня, с тем, чтобы с утра можно было эти угли раздуть и заново, собственно говоря, зажечь очаг. По периметру очага обычно устанавливались массивные деревянные бревна, составлявшие чаще всего квадратную раму высотой до 2,8-3 метра, на которую опиралась 4-скатная кровля с 2-скатным или пирамидально-ступенчатым сводом. Вверху над очагом устраивалось отверстие для выхода дыма. Оно же служило световым окном. В качестве световых окон иногда с подветренных сторон жилища вырубались такие небольшие рамы, но это в качестве как бы рабочей гипотезы по аналогии со среднеазиатскими комплексами, которые могли быть также в ночное время деревянными щитами или шкурами спокойно завешиваться. А днем они открывались и спокойно служили в качестве дополнительного источника света, потому что, допустим, в рабочих частях жилищ крайне сложно было бы без таких окон ориентироваться. Иногда, как в жилище 4 на поселении Тургень-2, пол вокруг очага обкладывался каменными плитами. В частности, там в качестве таких плит использовался гранит крупнозернистой структуры. С одной стороны, он выравнивал неровности пола, с другой стороны, он как бы создавал такое каменными плитками вокруг очага обложенное пространство. Такое пространство там было 3 на 3 метра. Сам гранит имел красноватый оттенок, возможно, вполне не случайно. Мощность прокала в очагах таких жилищ бронзового века достигала полуметра до 0,5 метров, что говорит об очень длительном использовании этого помещения. Собственно говоря, в этих самых
жилища. Планировка жилищ каркасно-столбовой конструкции андронского периода в ЖТСУ достаточно однотипна. Жилища состояли из центрального помещения, жилых и хозяйственных отсеков. Центральный зал квадратной или прямоугольной формы размерами от 4 на 4 до 6 на 5 метров был соединен со входом через небольшой тамбур или коридор. От него вдоль стенок с южной и западной стороны устраивались обычно 3 или 4 жилые комнаты с отдельным выходом к очагу из каждого помещения. Хозяйственная зона устраивалась либо в северной, либо в восточной части жилища. Чаще всего, скажем так, как говорится, наиболее холодная часть жилища. В таких домах, в зависимости от их объема, могли проживать от 10-12 до 20 человек крупной патриархальной семьи. Для того, чтобы, как говорится, попасть в это помещение, вы проходили через центральный вход справа. Обычно по ходу движения в андроновских жилищах располагался небольшой тамбур для хранения инструментов. Это характерно как для предгорной зоны, так и для высокогорной зоны. Далее через центральный коридор вы попадали в центральное помещение, от него уже могли спокойненько пройти в ту комнату, которая, как говорится, для вас непосредственно предназначалась. Некоторые отличия имелись в жилищах Шуйлийских гор и западных отрогов Заилийского Латау, там, где дома строились из каменных плит. Их максимальный размер 8 на 6 метров, то есть 48 квадратных метров – это максимальный объем таких жилищ, поэтому они были гораздо более простой. Планировки вход устраивался обычно также с подветренной стороны, это восточная или южная часть, и сразу выводил в помещение с очагом. Это первая комната. С западной стороны обычно устраивались 2 жилые комнаты, разделенные внутренней перегородкой. Подобные помещения предназначались обычно для проживания одной малосемейной группы, там 5, максимум 10 человек, если семья была большая, но бедная. Подворье данного жилища располагалось где-то рядом непосредственно с жилищем, состояло из обычно одного хозяйственного помещения 4 на 3 метра и загона для скота 15 на 12 метров. Устройство древних поселков и жилищ андроновского периода эпохи бронзы на ЖТСУ имеет очень схожие черты с культурно-бытовыми традициями степных или степных районов Казахстана, Южного Зауралья, Западной Сибири, где, собственно, получила свое основное распространение степная культура андроновских племен. Однако отличительной чертой ЖТСУйских домостроений являются найденные в них очаги овальной формы с подколообразными бортами. Подобные более характерны, конечно, для среднеазиатских комплексов бронзового века, тазобагьярской культуры, которая генетически связана с андроновской. Интерес также представляет и некоторые детали, отмеченные при исследовании пространства вокруг жилых домов этого времени. Так вот, на поселении Бутакты-1, в 5 метрах к западу от угла жилища, найдена яма с разбитым сосудом на дне, предназначенная для столба канавязи. На комплексе Тургень-2 у жилища 4 рядом со входом в жилище было найдено захоронение новорожденного младенца, то есть практически может родился или прожил недолго, сразу умер. Такие погребения совершались в грунтовой яме и тщательно потом закрывались таким образом, чтобы следов от него не было видно, и обнаружен он был совершенно случайно по каменной выкладке, которая перекрывала верхнюю часть погребения. Вдоль стенок жилищ было принято закладывать и совершать определенные жертвоприношения. Например, в районе жилища 4 найдено было 6 таких грунтовых ям округлой формы вдоль юго-восточной стенки. В 3 из них были разрозненные кости мелкого рогатого скота. В одной из них захоронение ягненка полного костяка. А в 2 других отмечены фрагменты разбитой керамической посуды, но разбитые, в результате, видать, последующих давлений. То есть туда помещался сосуд, в который обнаружены кальцинированные кости мелкого рогатого скота. Скорее всего, они представляли собой жертвенные заклады. Частично это подтверждается еще и находками вдоль северо-западной стенки храмового комплекса
который был расположен от жилища 4 на комплексе Тургенев-2 буквально в 8 метрах. С другой стороны найдены 4 жертвенника, в которых, собственно говоря, в двух находились керамические сосуды с кремированными костями мелкого рогатого скота, а в двух других захоронение полных костяков козленка и жеребенка. В ходе археологических разведок, проведенных мною вместе с Владимиром Васильевичем Сараевым, удалось определить структуру древних поселений, их отличия в степной, предгорной и высокогорной природно-географических зонах региона. Выяснилось, что в это время наиболее активно осваивалась предгорная полоса. На всем ее протяжении, по северным склонам Заилийского Латау, в каждом ущелье, имеющем даже небольшой водный источник, найдены поселения бронзового века, иногда по 2-3, если ущелья достаточно глубокие. Древнее население осваивало территорию равнин на расстоянии примерно 20-30 километров от гор. Внутри ущелий их памятники фиксируются вглубь на 5-6 километров, а на выходе из них обнаруживаются наиболее крупные, в том числе и укрепленные поселения, среди известных которых это Майбулак-2 и Бутакты-1. В срединной части горных ущелий, где имеются удобные площадки конусов, выноса из боковых саев, в их верховьях, близ многочисленных родников и ручьев, отмечены древние стоянки зимовки скотоводов. Как выяснилось в ходе исследований, населения разных экологических ниш горной зоны и предгорной полосы в пределах каждого водного источника, реки или ее притоков, имели тесные взаимосвязи между собой. В устьях горных ущелий, на выходе из них, поселения эпохи бронзы состояли из нескольких усадеб, обычно до 10-12, которые были вытянуты в линию вдоль берега реки, либо концентрировались вокруг естественных водоемов, небольших таких атаганов или озер. Жилища в устьях горных ущелий и на речных прилавках предгорных равнин представляли собой полуземлянки квадратной или прямоугольной форм площадью от 40 до 120 квадратных метров. Материалы разведок отмечают отдельные конструкции на поселениях с параметрами от 30 до 180 квадратных метров. При этом рядом с жилищами обычно устраивались небольшие хозяйственные постройки размерами 4 на 3, 5 на 4 метра, не больше. В предгорных равнинах ЖТСУ жилищные комплексы устраивались у подножия гор, либо в долинах рек и ручьев на ровных площадках с южной экспозицией. В равнинных поймах рек ниже уровня террасы на 2-3 метра вырывались небольшие выступы, либо использовались такие естественные выступы. Они использовались и как тропы для спуска к пойме реки и дворики при небольших жилищах. Размеры строения обычно не превышают 60 квадратных метров. В таких поселках насчитывается не более 5-6 дворов. Это где-то какой-то один хозяйственный такой комплекс. Домам из близлежащих родников подводилась питьевая вода по арыкам, которые обычно проводились по краю верхней надпойменной террасы. Поселения представляли собой место проживания одной семейной родовой группы, где жилища были предназначены для отдельных малых семей. А в высокогорной зоне и в горных ущельях поселения бронзового века состоят из таких серий жилищных площадок, которые в несколько ярусов расположены вдоль берега ручья, по склонам сопок, на разных уровнях этих площадок, которые обычно представляли из себя древние морены. В связи с отсутствием таких удобных территорий жилища располагаются очень близко друг к другу, почти примыкают от 4 до 10-12 метров, не больше. А хозяйственные пристройки, наоборот, от жилищ переносились вплоть до, собственно говоря, противоположных берегов этих самых ручьев. Жилища на всех этапах эпохи бронзы представляли собой полуземлянки каркасно-столбовой конструкции квадратной или прямоугольной формы площадью до 100 квадратных метров. Обычно они заглублялись на глубину где-то метр-метр 20. Хозяйственные строения также врезались в горные склоны и представляли собой скорее такие полуземлянки навесы, где, собственно говоря, вырытое в склоне пространство использовалось как стены, а снаружи, собственно говоря, каких-либо следов стен уже не фиксируется. В предгорной горной зоне ЖТСУ могильники располагались к западу или к северу от поселения в пределах 1-2 километров на возвышенных участках. В некоторых случаях на выходе из ущелья они могли быть сооружены в зоне прямой видимости от поселка где-то в пределах 200-300 метров. Территорию поселения могильник обычно разделяет русло реки, ручья или невысокая сопка, то есть
должно быть некое естественное препятствие, либо возвышенность, либо наоборот, которое бы как бы разделяло жилую зону от, собственно, сакральной, там, где производились захоронения. В археологических комплексах бронзового века высокогорные зоны каждому поселению могут соответствовать от 1 до 2 могильников. Один из них обычно состоял из более монументальных погребальных конструкций. Структурно погребальные комплексы на ранних этапах представляли собой цепочки каменных оград, а в более позднее время отдельные ограды, либо невысокие курганы, внутри которых прослеживаются погребальные камеры в виде ящиков и цист. В Шуилийских горах отмечены особенности устройства памятников бронзового века. Практически все поселения здесь отмечены на донных участках ущелий меридианного направления. В местах извилистой конфигурации выбраны те их отрезки, которые имели выход скального массива, обращенного в южном направлении. Как показали исследования, подобное место обеспечивает защиту от пронизывающих степных ветров. На этих локальных площадках, благодаря естественному прогреву, даже в зимнее время температуры всегда имели более высокие положительные значения, чем в окружающей среде. Селения, устраиваемые на них, не превышали 4-5 хозяйственных дворов, расположенных, как правило, у родников и вдоль русел маловодных речек. Вблизи скалы складывали загон для скота, неподалеку строили себе жилища. При таких поселках на ближайших скальных градах обязательно фиксируется скопление петроглифов эпохи бронзы. Могильники же выносили за пределы жилых комплексов и святилищ с петроглифами на расстояние до 1,5 километров, обычно к востоку. И сооружались внутри такого пространства, которое как бы в круговую скрывалось холмами и сопками. То есть как бы могильник оказался на дне вот такого пространства, окруженное возвышенностями. В культурных традициях жителей эпохи бронзы ЖТС наиболее привычным видом жилья представлялась полуземлянки каркасно-столбовой конструкции. Однако характер традиций в значительной степени зависел от природных ресурсов и климатических условий отдельных микрорайонов. Например, в зоне распространения Чиншанской ели в горах Кингей-Зелийского Латау стены жилищ складывались из бревен соответствующих пород деревьев. На северных склонах западных отрогов Заилийского Латау и в степной зоне Шуилийских гор их возводили из каменных плит. В горах Джунгарского Латау отмечены обе традиции, но встречаются они в комбинированном варианте, при которых нижнюю часть стен сооружали из камня, а верхнюю надземную возводили на основе деревянных каркасов. Крыши жилых помещений изнутри опирались на деревянные столбовые конструкции, а в качестве покрытия применялись ветви, солома, камыш, глина или шкуры животных. Большинство поселений эпохи бронзы ЖТСУ находятся в составе разнотипных равновременных археологических комплексов, перекрыты множеством культурных слоев древности и средневековья значительными аллювиальными и делювиальными отложениями, что очень значительно затрудняет их изучение. Поэтому раскопки чаще всего ограничились контрольными шурфами отдельных домостроений, лишь частично позволявшими охарактеризовать их культурные особенности. На сегодняшний день подобные исследования произведены на порядка 15 таких поселений, расположенных в различных частях природно-географических зонах региона. Более детально исследовались такие крупные поселения, как Биен-13, Лапты-1, Бегаш в горах Джунгарского Латау, поселение Осы-1, исследованное Алексеем Николаевичем Марьяшем, Осы-2, исследованное Клодией Чанг, поселение Тургень-2, Козылбулак-4, Бутакты-1, у северных склонов Заилийского Латау исследовались мной непосредственно. Помимо этого, у северных склонов Заилийского Латау Федором Павловичем Григорьевым исследовалось поселение Терен-Кара. Все они характеризуют традиции домостроительства андроновского периода эпохи бронзы и этапа поздней бронзы. К числу наиболее ранних памятников относятся поселения Дали в горах Баянжурет и Бегаш в подножие гор Шибынды, западных отрогов Джунгарского Латау. Исследования на них проводились Майклом Фрачетти и Алексеем Николаевичем Марьяшем. Удалось выяснить, что они содержали культурные слои второй половины и конца третьего тысячелетия до нашей эры. Однако основной материал все-таки относился так же, как и на всех остальных памятниках, именно к андроновскому этапу и этапу общности культур валиковой керамики. Многолетние исследования поселений андроновского периода в ЖТСУ наиболее детально проводились в предгорной и высокогорной зоне Заилийского Латау. Эталонными комплексами здесь могут считаться поселение Бутакты-1 в предгорной полосе,
Тургень-2 и Кызылбулак-4 в высокогорной зоне. Согласно результатам радиоуглеродных анализов, время их сочетания определяется в пределах 17-го рубежа 14-13 веков до нашей эры. Этих память были исследованы около 6 жилищ и храмовый комплекс бронзового века. Причем они относились как и к андроновскому этапу, так и к этапу поздней бронзы ЖТСУ. Вещевой материал из жилищ эпохи бронзы на территории ЖТСУ представлен самой многочисленной серией. Это фрагменты керамической посуды, а также каменными, бронзовыми, керамическими, костяными изделиями и инструментами. Среди каменного инвентаря встречаются своеобразные алтари с видными углублениями, зернотерки с курантами, песты, ступки, бороздильники, мотыги, рубила, скребла, терочки, камни яйцевидные и шарообразных форм. Состав каменного инвентаря жилища зачастую зависел от того, где оно расположено. Если жители этого поселения занимались в большей степени земледелием, то в таком случае количество таких специфических инструментов, как бороздильники, мотыги, рубила, скребла или зернотерки с курантами, песты, значительно возрастает. Как в горной зоне, население которое однозначно занималось, конечно, больше упор делается на инструменты, которые могли быть использованы, допустим, в хозяйственной деятельности скотоводов. Это вот яйцевидные камни с желобками, которые применялись для ловли животных, типа баласов и так далее. Ну и традиционный набор – это зернотерки с курантами, песты, ступки – это вот то, что встречается повсеместно. Вот эти наиболее яркую серию, конечно, представляют вот эти своеобразные алтари с шишевидными углублениями. Они известны только в материалах поселения Тургень-2, где они существуют в жилищах рядом с храмом и внутри самого храма. Это массивные изделия, схожие по форме с зернотеркой, но в отличие от зернотерки, имеет только одну верхнюю площадку, на которой как раз имеется это округлое и овальное углубление. Подобные ямки встречают в камнях с чешуйными углублениями по всей территории Семиречья, и их обычно относят к ритуальным объектам. Их нахождение в храмовом комплексе к жилищу, расположенном рядом, позволяет предположить, что они тоже были своеобразными алтарями, использующими при культово-обрядовых действиях. Значительную часть составляет зернотерки с курантом. Это традиционный инструмент, так же, как и ступки, делались из подручного материала, который, может быть, здесь и достаточно легко обрабатывается. Каменные песты, молотки имеют специфические формы, имеют конусовидную обычно и округлую в сечении. Имеется и серия своеобразных каменных пестов, имеющих такую фалообразную форму. Вероятнее всего, также использовались как ритуальные предметы. Такие специфические инструменты, как бороздильники, рубила, мотыга рубила, в заостренном рабочем кране, найдены только на поселениях предгорной полосы, в частности в комплексе Бутакты-1 и Интемак-1. Рядом с этим поселением мы видим следы использования ирригационных систем, причем связанных наверняка с жилищами бронзового века, их возникновение наверняка связано с этим периодом, как то, допустим, еще поселение Кайнар-1 известно. Там же, кстати, обнаружено ступка с часовидным углублением и достаточно интересный фрагмент каменной чаши из халькоперита. Одно, которое было украшено релевидным резным орнаментом, а стенки сеточным. Вторичное применение обломка данного изделия как светильника определено в результате трассологического анализа в лаборатории Института археологии имени Маргулана. Подобные предметы найдены на территории Семиречья впервые. Также в жилище 4 поселения Тургень-2 впервые обнаружен достаточно интересный поделочный камень с рисунками. На них были изображены два равнобедренных треугольника в форме гребенчатым штампом, вырезан прямоугольник, разделенный на части тремя поперечными одной продольной линией, а на другой грани был обозначен рисунок, стилистически напоминающий изображение солнцеголового антропоморфа. Подобные персонажи нам известны в троглифах региона, в первую очередь комплекса святилища Тамгалы, который датируется периодом Средней бронзы.
Костяные инструменты очень многочисленны во всех комплексах, представлены фрагментами трибал, тупиков, проколок, изделиями из рогов, многочисленными ручками из костей, трубчатых костей животных, острогалами крупного и мелкого рогатого скота со следами использования как инструмента или обработанной поверхности, а также наконечниками стрел листовидной формы. Это вот характерная черта для жилищ бронзового века. На поселении Бутакты-1 зафиксирован костяной геометрический штамп, выполненный из ребра мелкого рогатого скота. Состав остеологического материала на этих поселениях показывает абсолютное преобладание мелкого и крупного рогатого скота. Количество костных останков животных, я имею в виду в первую очередь лошадей, имеет очень незначительный процент, менее 10% на всех этапах этого периода. Что касается набора костяных инструментов, то он, конечно же, в первую очередь традиционен для домашних промыслов, в первую очередь кожевенного ремесла и ткачества. К бронзовым изделиям в андроновских поселениях относятся шило, иглы, обойма, кольцо и браслет со спиралевидными окончаниями, наконечники для дротиков листовидной формы, втульчатая обойма, нашивные бляшки, серия игл и браколок. То есть достаточно обширный объем металлического инвентаря для поселений. Наконечники дроид отмечены как раз в жилище 4, поселение Тургень-2, были литые втульчатые, а относятся к категории федоровско-культурной традиции. Браслет, обойма, нашивные бляшки с поселения Тургень-2 также аналогичны украшениям андроновского периода эпохи бронзы и также, в первую очередь, традиционных для изделий федоровской культурной традиции. Дальше. Что касается бронзового кольца с спиралевидным окончанием, оно просто как бы имитирует браслет и также определяется как вот миниатюрная аналогия браслета палакульского типа. Это вот некоторое небольшое отличие. Иглы, шилья, проколки нередко встречаются во всех видах жилищ, на всех хронологических этапах бронзового века. И они абсолютно аналогичны тем, которые встречаются в широком хронологическом диапазоне. Единственное, что отмечены две иглы очень большой длины с ушками и такой достаточно толстой иглы, вероятнее всего предназначенные для сшивания кож. Достаточно редкая находка этого. Часть глиняных и керамических изделий представляет из собой, в основном это пряслицы, изготовленные из стенок разбитых сосудов. Но отмечена и игольница такая, сделанная из глины, на поселении Бутакты-1 отмечена, аналоги которой уходят даже еще в неолитический период на широких просторах Сибири и вплоть до Амура. Среди бытовой глиняной посуды чаще всего встречаются горшковидные сосуды с раздутым туловом, либо баночные с прямыми стенками. Большая часть посуды не орнаментирована. Орнамент встречается не более чем на 15 видах керамики, 15% всех видов керамики, и он выполнен обычно мелкогребенчатым штампом. Чаще всего это вертикальные насечки, канилюры, путевые вдавления, зигзагообразные линии из косых насечек, подковок, елочек, крестов. Для керамики позднего бронзового периода очень характерны жемчужины, валики, но валики украшены также орнаментами в виде елочек, крестов, традиционно встречающихся в андроновской керамической посуде. Такой комбинированный вариант орнамента. Обнаруженные на территории древних поселений эпохи бронзы материалы позволяют сделать некоторые выводы о хозяйственно-культурном развитии древнего населения в этот самый период. Нужно отметить, что основными видами хозяйства на территории ЖТСУ для древнего населения это были скотоводство и земледелие. Причем оно имело достаточно интересную специфику функционального распределения между населением, проживавших в различных природно-географических зонах. Так, жители древних поселков на выходе из горных ущелий при основной форме земледельческого хозяйства, вероятнее всего, занимались придомным скотоводством,
садоводством, огородничеством, домашними промыслом. Помимо этого, такие поселки становятся в эпоху бронзы ремесленными центрами, что подтверждается серией кладов со значительным количеством металлических инструментов именно в этом регионе. Материал, который там обнаружен, говорит о достаточно высоком уровне развития для того времени не только кузнечного ремесла, но и гончарного, ювелирного, кожевенного и ткацкого. Имеются материалы и о вероятном ограживании подобных поселков изгородями, возможно, глинобитными стенами, что позволяет предположить, что в предгорной полосе на выходе из ущелья формируется административный центр управления и регулирования социально-экономических отношений древнего населения в пределах районов, которые охватывали бассейн каждой крупной реки. А дальше. Положение системы хозяйственности с разделением на зоны преимущественного развития земледелия и скотоводства началось в эпоху бронзы с освоения горных долин и высокогорных плато племенами Дроновского круга. Сущность системы заключалась в том, что часть населения проживала в стационарных поселках в предгорной полосе и на равнинах. Их жители занимались ирригационным земледелием и ремесленным производством. А разведение домашних животных играло подсобную роль, чаще всего носило форму пастушеское скотоводство. Другая часть родственного населения специализировалась на разведении скота. Они селились в устьях горных ущелий в высокогорной зоне с более долгостойким равнотравием, пригодным для круглогодичного выпуска. Подобная специализация, взаимовыгодный товарообмен способствовали благосостоянию населения, увеличению территорий, охваченных хозяйственной деятельностью людей, и, как следствие, росту его численности и усложнению их социальной системы. Окончательное формирование этой хозяйственной системы происходит уже в раннем железном веке. Циклические изменения климата в бронзовом веке на территории Семиречья в сторону его реализации определяли основные направления хозяйственного развития древнего населения. Динамика климатических условий привела к миграции части населения из степной зоны Центрального и Восточного Казахстана в предгорную и горную зону Северного Приднестровья, в том числе и ЖТСУ, где условия проживания и жизнеобеспечения стабильными. Однако, несмотря на то, что в этот период скотоводами начинают активно осваиваться высокогорные районы, по-прежнему самой привлекательной для жизни была предгорная полоса и устья горных ущелий, так как при любых локальных колебаниях климата условия для ведения хозяйства здесь были всегда более устойчивые. Исследования отдельных жилищ в горной зоне показали, что и среди скотоводов часть населения также специализировалась на ремесленном производстве. Набор инструментов из камня, металла, кости и глины разных видов функционального назначения позволяют сделать привычные выводы о развитии кузнечного, кожевенного, гончарного ремесла и качества. Население региона также были распространены обработка дерева, кости и камня. Трудовая деятельность, которой занимались эти мастера, исключала возможность для них обрабатывать землю или выращивать скот. Добыча и переработка руды в горной зоне ЖТСУ в эпоху бронзы была достаточно развита. Хоть изучение данной проблематики находится на начальной стадии, но уже сегодня известны, в том числе недавно открытый Ханталский, Кендектасский, Тяньшанский и Текелийский горно-рудные центры. Для мастеров других специализаций основное сырье в виде шерсти производилось их ближайшими соседями по поселкам в горной зоне. Имеются данные, что в верховьях ущелья Тургень имелись условия и сырье для производства керамической посуды. Таким образом, на Андроновском этапе эпохи бронзы, это, напоминаю, 20-19 век по 14-13 века до нашей эры, складывается хозяйственная система разделением территории на зоны преимущественного развития скотоводства и земледелия. Археологические исследования показывают, что поселение хозяйственных дворы древних скотоводов устраивается как в горных ущельях и высокогорных плато Джунгарского, Заилийского, Курдея, Латала, так и в степных районах Шуйлийских гор и прилегающих полупустынях. В степной зоне большинство ущелий средневековых было занято зимовками древних скотоводов. Летом они перегоняли скот на верхний Джеляо, расположенный по вершинам невысоких хребтов Анрахай, Кендектас, Хантал, Айтау и так далее. Часть их могла перекочевать к северным склонам Заилийского Алтая и отрогов. Тесные взаимосвязи населения этих районов установлены на материалах погребальных комплексов эпохи бронзы между этими регионами. Далее, земледельцы активно осваивают предгорную зону, где природно-климатические условия этой эпохи способствовали развитию ирригационного земледелия. Исследования хозяйственных жилых комплексов показали, что водозаборы растительных систем в этот период располагались, как правило, в устьях горных ущелий. Воду от реки отводили на пологие хребты водоразделов, либо широкие донные ущелья, расположенные ниже водозабора, где возделывались поля. Водоснабжение поселков производилось из ручьев
или родников. В предгорной горной зоне Джунгорского Алтая отслеживается система древних хорьков и каналов, которые орошали поля, расположенные по берегам крупных рек Каксу, Каратал, Аксу, Биен и так далее. В Шуйлийских горах выявлена система небольших полей близ поселений, воду которым доставляли из ручьев и речек. На выходе из ущелья их русло перегораживали, создавали водонакопители, таганы, для полива в засушливое время, это обычно июль-август. В эпоху поздней финальной бронзы, это с рубежа 14-13 веков до нашей эры по 10-9 века до нашей эры, хозяйственно-бытовые традиции древнего населения связаны с выделением ремесленного производства в самостоятельный вид хозяйственной деятельности. Крупные поселения жителей предгорной полосы становятся ремесленно-земледельческими центрами для ближайшей округи. Древние скотоводы переходят к более мобильным способам хозяйствования в виде ейлажной формы скотоводства при вертикальном способе кочевания. При этом их основные зимовки считаются в нижней части горных ущелий. Общая тенденция хозяйственно-культурного развития населения эпохи бронзы способствовала становлению устойчивой экономической модели с широким использованием природных ресурсов и освоением всех экологических ниш региона. При этом население отдельных районов производило всю необходимую для жизни и хозяйственной деятельности продукцию. Этот этап бронзового века региона характеризуется широкими контактами с древними жителями сопредельных территорий Казахстана, Средней и Центральной Азии. Характер этого взаимодействия определялся возросшей мобильностью населения, миграцией отдельных родоплеменных групп в ЖТСУ из Центрального и Восточного Казахстана, а также Алтая. Данные контакты значительным образом влияли на хозяйственно-культурное развитие региона в эпоху бронзы. Производственные специализации, взаимовыгодный товарообмен земледельцев, ремесленников и скотоводов способствовали росту благосостояния численности населения, что нашло отражение как в количестве, так и в структуре древних поселений на территории ЖТСУ.